Всем привет! Сегодня будем с вами готовить очень интересное вкусное блюдо котлеты по-киевски и нашим помощником будет с вами Фолкнивен F1 Сегодня будем еще попробуем сделать панировочные сухари потому что Сегодня мы не купили, в этом нам поможет батон обычный, и будем делать с батона сухари. Я сейчас вам покажу, как можно в домашних условиях сделать сухари. Это легко и быстро, довольно такие не трудоемкие, если правильно все делать. Сначала нарежем батон с вами. Думаю, ну вот столько. Может хватить, а может и нет. Ну, вот, вот, так. Отрежем столько, нам хватит. Есть вот в микроволновке продают вот такую вот штучку. Вылаживаем хлебушек наш нарезанный. Ну, уже наверх это не столь важно. Вот так вот ложим. И ставим микроволновку. Ставим микроволновочку и включаем на 3 минуты. Давайте на 4. Включаем на 4 минуты. Пусть он там с него будет вся влага уходить. И потом он высохнет и станет сухой. И мы сделаем из него сухари. Все, я буду все постепенно показывать, как все это происходит. Котлеты так, по-киевски делают по-разному, там много всяких разных теорий происхождения. Мы будем делать с вами тот рецепт, который я знаю. Все будет, как всегда, вы же знаете, что всегда все у нас получается. Берем филе как всегда с вами срезаем лишний жир который нам не надо смотрим что там еще где-то есть неподходящее и выбираем Филе желательно чтобы было красивое и ровное потому что котлеты по-киевски всегда ложат масло, чтобы оно не вытекало. Поэтому надо, чтобы филе было красивенькое и ровное. Ножик работает изумительно. Заточечка заводская, ничего не перетачивалось. Там, там где-то сильно толстая, можно чуть-чуть верхушечки просто срезать, потому что чтобы было не сильно толстая и не сильно тонкая. Разделяем. Думаю, много не получится. Ну, получится где-то, не знаю. Всего получится 4 штуки. Посмотрим, может больше так получится. Так, хорошо. Теперь оставляем некоторые в сторону чтобы они нам не мешали берем пленочку достаем батон и ставим его пусть, пусть высыхает а потом будем молоть в блендере. Отматываем пленку. Чтобы она будет нам помогать бить битки, чтобы филе получилось целое. Чтобы оно не разладилось. И молоточком вот так его Аккуратненько разбиваем. Аккуратненько пока разбиваем, чтобы оно стало тоненькое. надо чтобы оно не порвалось чтобы все было целенькое чтобы масло наше не вытекло отбиваем все филе по рецепту в серединку будем заворачивать укроп и добавлять сливочное масло укроп мелко по крышам чтобы он был меленький потому что большой не так будет подходить возьмем возьмем больше там будем кидать ну чуть-чуть будем бросать не сильно много без фанатизма чтобы не сильно было только для придания вкуса для придания вкуса будем добавлять чуть-чуть укропчика так укропчик покрошили теперь будем делать сухарики батон у нас подсох бросаем его в блендер ну остыл он подсох микроволнов и остыл чтобы не был горячим потому что горячим он слипнется крошки все слипнутся в кучу перегрева даже металла даже почернела местами забиваем пока все не собьется вот уже мы сбили сухарики наши смотрите получились у нас такие красивенькие домашние получились такие у нас красивые сухарики. Будем забивать яички. Яички присолим чуть-чуть. Ну, сейчас забьем яички и будем формировать котлетки. Вот мы подошли к процессу формирования котлеток наших. Значит, будем делать вот так. Насыпем укропа. Возьмем масло и сверху чуть-чуть еще укропчика. Потом аккуратненько все это заворачиваем. вот это аккуратненько завернули берем вторую и ложим и во вторую то же самое заворачиваем и формируем нашу такую вот котлетку много у нас не выйдет, но потом это у нас все мы сформируем все котлетки и это все положим в холодильник положим в холодильник чтобы они чуть-чуть подмерзли чтобы мы их потом смогли в кляр и все остальное аккуратно аккуратно обволокти, потому что оно сейчас не будет держать форму, ну то есть распадется. Когда чуть-чуть подмерзнет, оно будет тверденькое. И нам будет легче с ним работать. Поэтому формируем. Ну, филе, видите, как бы получается не сильно у нас одинаковое и ровное. Ну, какое есть, с такого и делаем. Все. Все, ну так, по чуть-чуть оно сойдется, и кляра это все будет держать. все мы положим потом в морозилочку. И оно все там подмерзнет. И будет держать форму свою. Для такой работы нож подходит не то что идеально, но его вполне хватает. Ручка прорезиненная. И как бы можно спокойно брать мыть, он не бояться, что что-то окислится или где-то внутрь вода попадет. И все будет красиво и хорошо у нас. Ну, видите, получилось всего лишь три котлетки. Ну, ничего. Будет достаточно и трех. Это, конечно, процесс трудоемкий. Более такой требует больше усилий и усилий и труд, ну, труда ну все теперь это отправляем в морозилку ну минут на 20 Прошло полчаса, вот мы достали наши котлетки и все как всегда начинаем их формировать. Берем муку, это кляр, такой же как всегда, неотъемлемый, видите форма держится, обсыпаем мукой, чтобы у нас все облипло. Да, они в холодильнике полежали, они начинают твердеть и они не разворачиваются. Ихняя форма остается такая, как изначально. Ну, мы положили их мягкими. Такая точно такая же самая форма остается. Аккуратненько все всыпаем. Как всегда вы же знаете, кляр мы... Делаем два раза. Таким образом формируем наши котлеты. процесс также самое повторяем. Мы в этот раз взяли три яичка, ну приблизительно берем все на глаз. Как бы посмотреть по объему, я думаю, что там яйца останутся. Самое главное, чтобы сухари панировочно хватило. На яички у нас останутся. На сухари желательно брать белый хлеб. Он намного вкуснее и при жарке не будет сгорать. И не появится горечь. Поэтому берите белый хлеб. Лучше всего сухари панировочные делать из багета. Багет, французская булка, я не знаю, как еще это назвать. Но лучше всего из длинных багетов делать. Это самые вкусные панировочные сухари в домашних условиях получаются. Вот видите, у нас получаются такие вот красивенькие котлетки. Замечательные. Размер, конечно, огромный, но филе такое было филе, что пришлось котлеты делать огромного размера, потому что по-другому они бы рассыпались. Ну, не рассыпались, а не свернулись по-человечески и вытекало бы из них масло. И одна получилась такая маленькая. Ну и еще все, все пожарится, все я вам покажу, как все надо делать, чтобы все было красиво и четенько. Сухари домашние получаются, конечно, чуть-чуть крупнее, чем которые приобретаются в супермаркете. Но это на вкус не влияет. Это только придаст пикантности. Потому что самодельные сухари, вы сами знаете, чего не сделанные там нету ничего лишнего никаких там добавок всяких все свое домашнее все со свежего хлеба сделано, все свеженькое Это уже третья котлеточка. Домакиваем последние остатки сухарей. Облепливаем. Где, смотрите, у нас получились вот такие три изумительные котлетки. Перед этим, как начинать лепить, мы поставили масло, поставили подсолнечное масло и, как всегда, все мы будем жарить с вами самодельном фритюре. Процесс жарки вы видели, я его снимать полностью не буду. Уже потом в самом конце мы посмотрим, как у нас замечательно и красиво получается. Вот наши котлетки пожарились. Теперь мы берем микроволновочку, выбираем мощность 180 ватт ставим время на 8 минут. Ставим наши котлеточки. И запускаем. И 8 минут они будут из середины в микроволновке протушиваться. Вот, вышло время. Давайте с вами посмотрим, что у нас получилось. Они протушились у нас наши котлеточки. Сейчас посмотрим. Смотрите. Аккуратненько разрежем. видите, масло у нас все в середине, все красиво. Всем пока!